это же надо, как в области бьют. Ох, в районе ни разу так не бились. Ох, все из-за этого, из-за Саньки соседа, изобретатель. Вечно. С детства от нас отличался дуростью. Умник. Ну и это, давай изобретать все подряд. Первый раз, кстати, Бог наказал его шибко. По делу выдумал средство от простуды для рыбаков. Народ забрал в 6 утра, все стали рты разявили. Ждут чуду-юду. А он удумал, что? Фуфайку задом наперед, чтоб в грудь не дуло, когда на рыбалку едешь. Стал, как хирург, руки расшаперил. Бабу ему одевать ее, на спине застегут. Средство. Поехал на мопеде проверять, дует, не дует. И на мост выезжает, а навстречу ребята на трактере. Темным лесом, темным лесом. Не ложились еще. Он от их, а куда на их с моста? Только в реку. Все перилы шипы улетел и мопед свой утопил. Эти бросили трактор, ну что ж, на помощь, как же, беда кака. Смотрят, октябрь месяц, а тот на спине плывет. Пуговички-то там, а? Ай, они его вытягивают, он намок, фуфайка тяжелая. Давай всего воду эту вытряхивать. И опять же тем местом, где пуговички об коленку его. Два позвонка погнули. Этот еще говорит, господи, как ему башку-то завернуло. Не, чтоб на ноги-то глянуть, что они туда же глядят. Давай ему башку справлять на место. Один держит, другой крутит. Ужас. Ужас! Ну, в школе недели три он освободил нас от радости-то. Мы даже какой-то праздник устроили в эту честь. Все деревни гуляли. Пока мы гуляли, этот отлежался и удумал, что тоже радость. Какой-то прибор придумал, меньше кирпича даже. Удобный на батарейках, значит, в карман его раз и... Гуляй сколько хочешь, вот с приборой даже не берет ничего. Без ее только вот буквально максимум литр. Ага, а с ей прям не знаю, ничего не берет. Удобный, правда, расходы, конечно. Много покупать приходится. Ну, в ей, правда, конечно, в бане неудобно. В смысле, не каждому. Я-то запросто ее к себе цепляю, конечно. А свояк у меня всю жизнь трезвый парится. Да ну, там биноклю зацепиться незачем. А мы-то на седьмое с мужиками, с нормальными-то посидели. Я в тот раз литра три запросто взял. Иду домой, непривычно, стоя. И ты знаешь, прям не доходя буквально до своего это, забора, до калитки-то. Вот знаешь, не поверишь, как шел-то. Бинь! В башке что-то, бинь! И вот как я, вот, ладно бы на бок куда, или на спину, прям лицом, прям. Батарейки сяли. Прям это во все, что, ну, Силантия Боров нарыл. Тут дождь прошел еще. Они с ним по очереди, то Боров, то Силантий. Все, поизрыли вдоль забора. Прям лицом туда, гос, участковый-то углядел, беда какая, бежит помочь, слышь, подбегал. Полтора центнера, не меньше весит он, полтора. И у его батарейки сяли, и он всей тушей на меня-то прям, лежащего во всем этом, что Боров-то оставил. Ох ты, ужас-то какая. Сколь я тоже недели две пролежал тогда. Вышел, пока я лежал, этот придумал. Радость на всю деревню. Антенну для общего телевизионного этого, системы или кого-ли хребтали.
Тарелку сделал для телевизоров. Здорово я огурцов бы с ее пожрать. И давай мы все телевизоры в деревне к ней подоткнули. Все пять. Сидим, ага, все по-больничному. Никто не работает, глядим телевизоры. Главное, они черно-белые, а цветом кажут. Синим только. Силантий-то дед припер радио свое тоже на халяву, да подоткнуло, но тоже запоказывало. Правда, с рябью. Старые потому что. Сидим, глядим, слышь, и не знаем, что вся область-то ничего не смотрит. Тарелка эта все каналы к нам присосала. Мощно она получилась. Ну чё, эти с области, конечно, понаехали. Чё да как у конторы-то, у мужиков, да где он, как звать? Те говорят, да вон, по правой руке крайняя хата его. Она у его крайняя, это крайняя, а из-за моей-то не видать. Они до моей дошли, за ее заглядывать не стали. В общем, хату его с моей спутали, и морду мою с его. И так из ребер кое-что попутали. Ой, Господи. Ой, он даже не пришел ведь антенну свою с моей башки снять. Ходил в ней, как гриб. Вороты закатывались вот так боком, когда ветра не было. А когда ветер, я парил так, невысоко, правда, над собаками. Вот гад-то гад. Ему так мучиться-то надо, не мне. Ничего, весна придет, я ему такую игру в неуловимых мстителях устрою. Вспоминая традиции стариков наших, подсыплю такого в огород. Если только до весны доживу.